Добрый вечер всем. Мира и добра вам. Так, это Денис, я технолог завода Биорост. Хотим объяснить ситуацию с литровыми и пятилитровыми канистрами. Почему была разница в цвете? То есть, чтобы было наглядно, чтобы было наглядно. Вот сегодня мне с завода привезли партию Партию литровых канистр. Я сказал налить. Первые канистры. Первые налиты э, сразу без, э, без перемешивания. С, у нас э, все бактерии, все грибы выращиваются в специальных реакторах. В больших таких. Они там целая колония их. Вот. И есть перемешивание, есть не перемешивание. Литровые канистры, пятилитровые. По технологии так получилось, что наливаются без перемешивания. То есть берется вверх, ну, сверху берется, поэтому это может быть светлая, светлая жидкость. Но в ней очень много колониобразующих единиц. Или бактерий, или грибов, потому что это питательный субстрат, который специально варится по технологии биорост. И эти все бактерии находятся в живом активном э, состоянии. И грибы. Вот. Э, для наглядности мы вам можем показать... Э, открыть. То есть это, это, это налита с реакторов без перемешивания, это потом после перемешивания, как наливаются у нас 10-20-литровые канистры. Там обязательно включается мешалка и перемешивается. Там линия разлива у нас работает уже много лет. А сейчас мы поставили для виноградарей, которые малыми количествами закупают литровыми, 5-литровыми канистрами. Мы поставили разливочную линию для этих литрушек. Но она еще не удосконалена. Поэтому, чтобы уйти от этих разговоров, что там вода налита или что, то есть вы что, налить человеку 3 литра воды, чтобы он увидел и стал, стал предъявлять претензии и на этом нажиться, ну, кто так думает, то это его мнение. Все налито, все, что отправлено, это все налито с специальных реакторов. Именно те препараты, которые люди заказывали. Вот. Для наглядности, они все запечатаны, и все, они зовут, завода, мы вскроем одну до перемешивания, другую после перемешивания, чтобы было понятно, почему такая разница в цветах у 10-литровых и у литровых. Это технологический процесс. Давайте выберем какой препарат. Давайте Бактерас. Возьмем Бактерас. Вот. вот, с точечкой до перемешивания, как наливается, как наливалось... Э последний месяц людям. Вот без точечки бактерас. Это с перемешиванием, когда плотно перемешали реактор и залили. Все, вот оно запечатанное. Смотрите лайфхак, как оно открывается. Под низ ножницами залазим и срываем пломбу. Оп. убрали, убрали пломбу. Опа. И открываем, перемешали, обязательно все надо перемешивать хорошо. И открываем. Запах, запах такой бактериальный. Наливаем в стаканчик. Видите, водичка такая слегка, слегка желтоватая, такая, ну, светленькая. Теперь берем бактера, с которые после перемешивания. Это закрываем. Берем бактера после перемешивания. Точно так же открываем, срываем пломбу. Вот. И крышечка, а, перемешиваем обязательно. И крышечка легко открывается. Вот, чик. И наливаем в стаканчик. О, видите, какой цвет жидкости. Но это полное перемешивание куба. Но это все из одного реактора. Это все из одного реактора. Понимаете? Просто так наливаются 10-20-литровые по технологии. Так линия разлива устроена. Вот, оно получается вот такого цвета, потому что в нем еще это уже производная, производная бактерии, там уже их грибы, их споры даны, там это уже такая плотная жидкость. Да, она хорошая, но она плотная. А здесь именно питательный субстрат, питательный субстрат с э -э колонией, образующими бактериями. Вот, но это все один куб. Это все с одного места. Все, что вы понимали, даже если это светлое, в ней все есть. Так, и мы бабка посмотрели. Вот. Вот такой смысл всех препаратов, в принципе, бактериальных. Всех вы триходермина, квартоцида, бактероса. Что там у нас есть? Леокладин, еще которые препараты. Это наш способ приготовления их. Почему они так хорошо и работают? Почему вы видели вот у Геннадия, что эти препараты удержали эмилию, и аидиум, и другие болячки. Даже лоза шла у него по земле, он специально оставлял, она обычно заболевает, но ничего не заболела. Потому что это технология выращивания этих бактерий. Мы занимаемся этим уже 13 лет. Мы выбрали лучшее, что работает. Вот. Но мы работали всегда с большими количествами. Мы работали минимум 10-литровыми канистрами. 10, 20 и кубы потому что мы в основном ориентированы на фермерские хозяйства, на фермерские, ну, которые там 100 гектар, 200 гектар, понимаете, то есть, но раньше мы работали, я вам немного покажу истории, мы работали раньше Херсонская область, вы знаете, там очень много плодородных земель, и Энергодар, Водяная, Каменка Днепровка. То есть у нас были и овощные группы, и были сельхоз основные. Там пшеница, рабс, подсолнух. То есть почему никто не знал, не слышал о биоросте? Мы не рекламировались. Нам наши обороты, производства как раз уходили в эти областях. Нам нечего было продавать по, по Украине, по остальной Украине. Вот такой смысл, почему мы не разрекламированы. Но сейчас, вы знаете, пришли оккупанты эти, все, все, что у нас там было, они забрали. В Каменкой Днепровке у нас э, был магазин фирменный открыт, только Биорост продавал. Примерно 60 хозяйств, мы там отработали где-то примерно под 3 года. Примерно 60 хозяйств мы вели. У нас было свое хозяйство, там 1,7 гектара, огурцы, помидоры, перец. Вот, поэтому и нам там приходилось жить, в частности мне. И там пару лет. И все эти препараты испробованы в разных, в разных структурах, в разных. И помидоры, и огурцы это одно. Были и виноградники, где мы делали, ну это, это тоже. Были и ягодники. Ну, у нас была там основа у всех помидоры, огурцы перец. Вот. А Херсонщина, ну, вы поняли, промышленные культуры. Поэтому мы работали туда, О другом мы не думали. У нас и завод находится прямо на выезде на Васильевку, там, на Васильевку, на Энергодар, прямо вот край. И сейчас война идет. Вы знаете, и у нас там над нами свистят эти снаряды постоянно. У нас сейчас начали электричество выключать. У нас ряд людей забрали в армию. Прямо вот у нас завод подходил, а его забрали и увезли. Понимаете, то есть это и человеческий фактор, ну, сложности с этим. Поэтому литровые, пятилитровые мы начали лить недавно, месяца два-три. Поэтому, может быть, линия не удосконалена. Я просто цель, цель, этого послания, чтобы вы поняли, что это не вода, это все рабочие препараты. Даже если он светло выглядит, в нем все есть. А это уже все, это уже с производными этих бактерий, грибов, это низ, грубо говоря, реактора. Низ реактора. Такое идет у нас в десятках на массовость. А такое идет у нас литровые и пятилитровые канистры. Ну вот это особенности технологии. Вот. Можем еще какую-то канистры вскрыть. То есть вот тут есть и универсал, но он э, не меняет цвет, он постоянно одного цвета, потому что он делается в чуть по другой технологии. А уксин он светлый тоже. В нем уксусная кислота. Все, это основа. А так он светлый. Э, биорост триходермин. Триходермин будет примерно такая же картина. Квартоцит будет такая же картина. Без перемешивания светлая питательная среда с колонии образующими единицами, которые активные. Активные. Они не в спорах, ни в чем. Они именно активные. А это уже тут все. Да, ну, вот вам и смысл. Так. Ну, на этом объяснение все. Сейчас, может, еще видео запишем. Все, спасибо.